Нет, нет, Ты тоже шапку сними. Что, по-честному было? Давай, по-честному зайди. Шапку тоже не одевай. Давай, друг напротив друга, садись. Садись наверх. Все, спарринг пошел. Так сними шапку тоже. Погоди. Алюминиевые только ложки, остальные остались. 10 раз. Да как 3 сразу доступну, блядь? Стой, я сейчас. Погоди, Петя, погоди, я еще не это. Вот теперь хорошо видно. Так я не съебашу. Опусти ложку-то. По очереди бейте. Нет. Заебал. Опускай голову. Да я мне ему тоже. Так ты ведь... Так я мне ему тоже. Хуй тебе смешно-то, блядь, а? Давай, ебать. Все, иди нахуй. Я с тобой не разговариваю. Все, иди. Нет, Давай. нет. Держи меня, ты не ебнул, блядь. Блядь. Садись. Как я. Теперь твоя очередь. На, ебать. Я мне ему тоже ебать. Не жалей зубы. Там и так их нету нихуя. Теперь пизди его. Да как так-то, блядь? Волосы. Все, нет, блядь. Заебал, ты не ебнул, я тебе еще. Бля, я оглох, нахуй. О, бля.